Ты знаешь, мама, как везде здесь можно жить. Сначала страшно, но привыкли все живые. Здесь лают пушки, словно псы сторожевые. И самолеты кружат в небе, как стрижи. Ты помнишь, мама, я любил играть в войну. Теперь не так, не до игры, и все взаправду. Вдыхаем пороха тяжелую отраву и ходим в смерть, чтобы послушать тишину. Мне часто снится, будто я опять с тобой, зато потом, когда проснусь, бывает больно. Сегодня, мама, мы не пали в этой бойне. Я снова жив, не стал последним этот бой. Ты отмоли меня от вражьего огня, пусть я ужасно далеко. Ты рядом, мама, держусь за нить твоей любви, держусь упрямо. Ты, мама, жди домой живым меня. Солнышко, пойдите от меня, от моего сына, от нашего, который с нами здесь воюет. И тоже в розыске был. Ну и папа теперь попал туда же. Прошу тебя, привет. Целую. Солнышко, я люблю тебя. Сильно-сильно. Мать свою тоже, которая тоже ждет с отцом. Рядышком. Тоже с Харцизской. Дом разбомбили, живут все в Харцизке сейчас. Ничего страшного. Отвоюем. Отбили лавайски, пойдем дальше воевать. Ну, привет большой. Привет. Скоро вернусь по-любому. И привет от всего Сомали. Мам, привет. У меня все хорошо. Вот война идет. Скоро закончится. Коллектив хороший. Скоро увидимся. Ну, вот так. Прости, что вот так вот ушел в ополчение. Там, скучаю очень. Жду встречи. Ну, скоро увидимся.